Точнее, правильно сказать, для чего он их создал, если он творит? творит? Та, я понимаю, нет. Они не были сотворены, как сатана не был сотворен, сотворен дьяволом, да? Угу. Он был э, ангелом света, э, Деница, сын Зари, печать совершенства, полнота мудрости, дьявол. Был. Угу. И потом он стал противником Божьим, и он увлек с небес, духом, которые стали личностями, злыми духами. Это одна из мыслей. И я придерживаюсь именно этой, этих мыслей. Другие говорят, что это духи умерших грешников, которые, которые теперь пытаются в тела людей войти. Есть мнение еще, что дескать, эти сущности, личности были еще до сотворения человеков определенная какая-то раса была, но ну, это богословы разные предположения делают. Но вообще ответ правильный, знаешь какой, Люда. <coughs> Все, что сокрыто, то для Бога, а что открыто, то для нас. Это тайна, и я не думаю, что надо mm -hmm. спекулировать на эту тему. Вот как предположение, да. Ну не стільки важливо звідки вони взялися, як те, як вберегтися від них. Да. Сьогодні пропонують спеціальні обереги, амулети, які можна тримати в домі і тим захиститися від нечистих сил. Mm -hmm. Наскільки дієві ці амулети, і що ви порекомендуєте? Як захистити свій дім від впливу нечистих духов? сил? Так очень проста защита, щоб не було ні амулетів, ні оберегів, ні талісманів. Не надо нічого цього делать, абсолютно. надо иметь, надо иметь святую чистую жизнь. И когда живешь по Библии и правильно ходишь пред Богом, никакие бесы тебе не страшны, никто не будет ходить по ночам, никто душить тебя не будет, никаких голосов не будет слышать святой и чисто живи что касается вот этих оберегов, ну, смотрите, что Библия учит в Второзаконе, 7 глава, 26 стих. «Не вноси мерзости в дом твой, чтобы тебе не попасть закля заклятию». Потому что если ты вносишь в дом мерзости разные, ты сам попадешь под заклятие. Пример. Один человек занимался, занимался восточным, по-моему, какими-то науками, ну, демоническое все это. И он читал эти книги, он вникал в духовный мир, и он пришел к нам, он молился там, по моему, моей дочери. Я говорю ему: пожалуйста, вытащи из дому все, чтобы не было ничего дома. Понял? Он говорит: понял. И через некоторое время он подходит к женой, я говорю: ты освободил свой дом от всех этих мерзостей? А жена говорит: да, он все сделал, он все в гараж вынес из дому. То есть, а я спрашиваю, почему? Так, говорят, очень дорогие вещи, понимаете, за большие деньги покупал. Я говорю, послушай, в Библии учат, чтобы а, взяли это все и на костре сожгли. Пожигали все эти черные, белые магии, все, все эти сонники, все эти гороскопы, чтобы в доме у тебя было чисто и свято, чтобы Бог царствовал в доме, а не вот эти демонические сущности. И книги, должны бути здравые, трезвые, демонічних книг не должно бути у христианина, и вообще у здравого чоловіка не ні до нічого демонічного проблеми прийдуть, якщо бо ж в вдомі, та все. яким чином можна захистити себе і свій дім від впливу всяких злих, нечистих сил, і чи можуть нам в цьому допомогти різні обереги, амулети і тому подібне? Я думаю, що захистити дім може тільки молитва, особливо спільна молитва. Якщо вся родина стає до спільної молитви ввечері, особливо якщо ще молиться на вервічці. То молитва всієї родини, особливо дитяча, вона може захистити дім від будь-яких злих демонів. А і амулети? Ну, я не знаю, я думаю, що ні. Вони мають силу, коли люди вірять в ті амулети, і знову ж за цим всім стоїть окультний світ. Оці духи, які відводять людей від того, щоб люди вірили Богові і довіряли святій князі Біблії. Думаю, що більшість людей, навіть які використовують ці всі речі, які ви назвали, думаю, що мало хто всерйоз сприймає їх. Ну, Якщо навіть і є такі, то це шкода таких людей. Звісно, не можна захистити себе цими речами, але захиститися від них можна. Про Ісуса написано в Біблії, що Він переміг. Диявола і все, що з ним пов'язано. Отже, зробивши Ісуса господарем свого дому, можна отримати і захист від демонічних сил. Всі ці речі вони умовно захищають і кажуть, людину за самозаспокоєння має, а самозаспокоєння воно відповідно людину захищає. Це один із видів самообману. Можна себе захистити тільки тою силою, яка сильніша, тобто силою Ісуса Христа. Це для всіх, хто шукає правди. Читайте у свіжому номері. Чому християни поводяться по хамськи? Етика віруючих людей, повнота вірності. Коли Бог благословляє уроки історії, як в умовах гоні зберегти віру? А як було за днів Ноєвих Досліджуємо писання хліб щоденний, подавай нам. Як ми можемо вплинути на долю країни? Читайте, думайте. Робіть висновки. А можете конкретизувати, які ще речі не варто тримати в домі, щоб не мати проблем? Можна, можна, знаєте, говоря об этих віщах, я би сказав так: Дома не должно быть вот е, видео сексуального, грязного, Тяжелый урок. который приносит злобу. Молодежь слушает железо, и потом, и потом приходит внутрь вот эта озлобленность приходит внутрь. А в доме не должно быть еще никаких книг вот этих оккультных, которые ведут а, к тому, чтобы ты имел с духовным демоническим миром связь. А что еще не должно быть в доме? А, никаких не должно быть идолов которым поклоняется человек. Ну вот знаете, разные башков вносят в свой дом, они и, и, и за ними приходят и демоны языческих богов, когда развешивают в домах своих, а потом удивляются, почему-то тут то, то проблема, то напряжение в браке, то дети в наркоманию идут, то девочки по рукам пошли, потому что надо жить свято и чисто. В доме должен быть Бог. Чистая книга Библии, которая учит святой э, жизни. Вот эта книга должна быть. А от всего языческого я здесь должен сделать оговорку. Безусловно, мы можем иметь классиков, которые говорят о каких-то умные, хорошие книги. В мире ведь есть умные, хорошие книги. Я говорю, освободись от карт разных, гадательных, там, таро-карты. Освободись от книг, которые говорят о духовных проводниках. Освободись от разных восточных книг, книг которые ведут к связи с демоническим миром. Очисти свой дом прими Бога в свое сердце, ты увидишь, как жизнь изменится. Потому что многие люди по незнанию таскают себе в дом все это, а потом, а потом не могут найти причину, почему в жизни вот такие проблемы. Ну еще что? Еще есть такие вещи, когда люди ходят и начинают в сеансах гипноза участвовать. Это тоже проблема. Или выходить из тела, астрал, да? Они часто они не понимают, что погружаясь э, вот, в духовный мир, там тоже чудеса бывают. Там тоже сверхъестественные явления. Там тоже бывают так такое, что человеку, который не связан с духовным миром, удивительно, он, он даже не поверит. Но кто знает духовный мир, тот э, знает, что у дьявола есть определенная сила. Дьявол может и чудеса творить. Сегодня э, модно стає повертатися до... К... Віри предків, і, зокрема, в нашій країні популярною стає так звана рун віра, тобто mm -hmm. рідна поклоніння божкам, яким поклонялися давні слов'яни до прийняття християнства. Наскільки це небезпечно в духовному плані? Святой апостол Павел говорить, що поклонення ідолам це служення бесам. И посмотрите, в Веткий Завет, там рассказывается о разных богах, которые были в языческих народах. Во-первых, поклонение языческим идолам ⁇ это поклонение бесам раз, там обязательно оргии, там обязательно есть свои жрецы и духи прорицания, которые приходят и говорят поклонникам конкретные вещи. Это приводит поклонников в восторг более того чародейство гадания на на разных ну картах потом гадание по звездам все это было до нас и когда пришло христианство в наш край и люди начали поклоняться и искать лица Господнего, но ну, в той мере, которая была открыта. Они отошли от язычества. А сейчас это возвращается желание возвратиться к язычеству. Если мы возвратимся к язычеству, то а, будет демонизированная вся нация. Христианство ⁇ это единственный выход. Потому что есть, ну, можем сказать, два момента. Или мы служим в живому Богу, который открывается нам через Библию, или мы служим э, демонам, языческие идолы различные. Поэтому, если это придет в нашу жизнь, э, это будет беда для нашей нации. Э, знаете, языческая жизнь, она описана, это Святой Петр, по-моему, говорит, говорит, что она очень простая. Это пьянство, это скотоложество, это разврат разный, и это нелепое идолослушение. Вот суть языческой жизни, и ветка натура человека она тянется к этому, потому что там разгул всего греховного, а христианство говорит о святой чистой жизни, и о благословении Божьем. Посмотрите, народы, которые поклонялись живому Богу в той или иной мере, они процветают и процветали экономически, и народы, которые поклонялись идолам. Ну, возьмите, американских индейцев и вообще э, нации, которые идолслужение занимались, они исчезли с земли. Вообще исчезли с земли. Потому что поклонение бесам приводит к тому, что э, народы целые исчезают. Я не думаю, что это перспектива нашей нации. Наша, наша, наша нация должна быть христианской и благословенной. Наша нація насправді дуже цікава. Якась частина шукає е, особливого знання в східних, якихось містичних вченнях. Якась частина нації повертається до рідної, національної віри, е, а є люди, е, Спілкуючись з якими, починаєш розуміти, що для них взагалі інтерес в житті якби втрачений. Вони навіть спілкуватися нормально не вміють, і е, здається, нормальні слова у mm -hmm. них служать для зв'язки інших ненормальних mm -hmm. слів у реченні. і е, не вживати лайливих е, образливих слів ці люди просто не здатні. Mm -hmm. е, чи не є це своєрідною залежністю від теж від якихось негативних духовних моментів в житті цих людей? Ну, если я правильно вас понял, вы имеете в виду сквернословие плюс так, проклятие, так, да? так. Угу. Писание говорит, никакое гнилое слово да не исходит из уст твоих. Писание говорит, что христианин не должен сквернословить. Ну, интересный пример, Люда. Как-то еду с Донецка в Винницу. Хупе сел, нижняя полка отвернулся и, э, думаю, заснуть. Но не успел заснуть. Там остановка следующая. Молодой человек входит и начинает большой чемодан пытаться поставить вниз и в ящик. А чемодан большущий, он не может поставить. Он вспомнил сначала ругань. Потом этого показалось мало. Потом он вспомнил всю русскую лексику. И этому его показалось мало. И он вошел в раж. Пока кричал на этот чемодан. Пока наконец чемодан... А, Налекался? Улож... Да, уложил. Как ага. только уложил чемодан, сел, отдышался от матерщины. И я поворачиваюсь, он говорит, здравствуйте. Я вас знаю. Я говорю, здравствуйте. Куда вы едете? Ты, да, я говорю, еду там, в Винницу на христианский семинар. Я говорю, а вы куда едете? Он говорит, я тоже на христианский семинар. Я говорю, как? А он в одной из конфессий... Это, я говорю, как вы едете? А он говорит, да. Я говорю, так как это может быть? Вы же только что, это... заходит жена молодая, и говорит, вы знаете, с ним такое бывает. Человек, когда начинает в ярость приходить... это верующий человек. Одну из церквей посещает, одну из конфессий mm -hmm. посещает. Не будем уточнять какую. Mm -hmm. Кстати, Люда, бесы вообще не соображают конфессии. А, mm -hmm. Приходилось за время молиться о разных конфессиях. О любых конфессиях. Люди с разных конфессий. Если человек не боится Бога, то любую конфессию он может посещать, но если он не боится Бога, у него будут проблемы. Возвращаясь к нашему, к нашему разговору. Так вот этот человек очень сквернословит, я начал расспрашивать его. Он говорит, не могу. Не могу. Когда злоба нападает на меня... Я и дома могу ругаться, я, я, я что угодно. Я говорю, сам не знаю, что со мной делать. Как будто кто-то берет мои уста в удел, как будто кто-то через меня говорит, и я не могу сдержаться. Демонически.